Ну, привет, красавчик. Сопеть начал или он все время так вот так Вот втягивал? он начал так, он сопит, и даже сейчас вот сегодня даже храпел, как будто, да, сопит. Когда заметили, что с ним что-то не то происходит? Ну, вообще, по-моему, уже вчера он уже почихивал. Сегодня с утра он вообще громко стал чихать, вот прям, и что-то вот так вот прям глотает, как будто у него горло болит. Потом днем он уже вот просто ненадежная конструкция. лежит, и даже, я смотрю, он даже немножко так вот выгибается, лежит. И, ну, вот видно, что то ли вирус, то ли... Вот сейчас вот же не чихает, вроде сейчас как попробуй от заставь. стресса. Сопли пузырями были, вот Да. сейчас побед. Ну вот, Они текут у него там, Ага. он облизывается. ну, вообще Но, впервые в у принципе, него этот такой самый грипп. Аппетит есть, он кушал сегодня. раза Вы, два. мне кажется, отпустите его, но сами около Ага, двери да, встань. да. Ой, быстрее, не, вы прям держите дверь. Ага, держи дверь Вот просто. и пусть он там Ага. сидит, дежурит. Вот. При этом, как он кушает, пьет? Ну, он сухой корм ест у Ну, нас. аппетит изменился. Ну, аппетит Аппетит не есть. изменился, вроде и пьет, и все. Ну, у нас вот это сегодня в основном произошло. Даже вот понаблюдать хорошенечко еще мы это... Ну, то, что он сильно чихал, и вот прям лежит, и как будто бы вот так сглатывает, как будто горло болит у него. И вот даже я видела, он так немножечко, вот когда стоит, даже выгибает спинку, как будто что-то... Ну, как будто похоже вот на грипп, наверное. А он вакцинирован? Вакцинирован. А когда последний раз? Ну, раз в год. Ну, мы, то есть- это, по-моему, даже вы Нет, не нет, вы... нет, да, мы с да, вами да. на вакцинации. Ага, Даже да, этот приезжал, как он... Ага, Таир, да, Таир? Таир, это Таир. с Хита. Ага. И глистогон тоже мы где-то, наверное, месяц назад, что ли, на холку просто мы Ага. это капаем, втираем. Он выходящий? на Он вольные вообще хлеба? летом у нас Летом весь сезон, он у нас во весной, дворе, но сезонно. в туалет ходит и спит он у нас дома. Вообще в основном все, вот он у нас домашний очень, очень в Не такой... меняли ароматизатор какой-нибудь? Или, может быть, вы купили новый диффузор, новые палочки-вонючки? Может быть, Нет. вы поменяли наполнитель? Ничего, что могло бы быть Чтоб- раздражителем его обоняния? Да нет, вот то, что чтобы начал чихать из-за этого, ну вот он с утра вот прям начал сильно так это... Ну вот сейчас вот не чихает, а так вот он с какой-то периодичностью прям... Ну что ты, боже переживает. мой, мы сейчас тебя отпустим и посмотрим. А так он у нас растет в любви. Но такой, это я в этом даже да. не сомневаюсь. Так, И дружит он и с Шикой, и с Лами дружит, они Ага. все втроем у нас. но у него нет другого выхода. С ними, если не дружить, то они просто задавят. Так, котика берем на диванчик, Потом, головой ко да, мне. и анализы, наверное, его, ну, стоит проверить хотя бы раз. Сколько ему, 6 лет? Да. Ничем не болел в течение 6 лет? Нет, Ну, так вроде бы нелегко Только- перенес кастрацию он в свое время, Ага. так вот прям тяжело. Ну, а так, Присаживайтесь, за пупку держите. как насморк как будто у него. Вот. ну. Нет, вы его не держите. Ну, Так, держите, чтобы он не... Держи. Из глаза к выделению нет никаких? Ну, в эти дни помокрее глаза все равно. у Не, ну него так, были. чтобы там Нет, гнойные... да, нет, так нет, нет, таких не ага. было никогда. Мы уже решили не запускать уже быстрее вот так вот. Ну, вот. Ну что ты куда-то там все садишь? Я к тебе еще ближе подвинусь. Не будешь чихать? Потому что я вообще отказываюсь показывать, что я больна. Да ну сейчас, да я знаю, что... Да, Ну, да вот. знаю. К Не себе хуликай. головой, ко мне попой. Ну, такой мальчик, да, у вас в теле. Оп. Ну, За плечики, за плечики. ну, в каждую ну, ручку. Или он за вас? Он зацепил меня. Я от вас отрываю. Ну ладно, кот. А так он и по деревьям лазит, и птичек ловит. Он у нас Ну, всё лето. прекрасно. Мы его в груминг не возим вообще. Да, Ну, не мучаем. у него Да. нету в этом необходимости. Колтунов нет, если он дает вычесываться. Или Да, сам за собой только хорошо вычес- ухаживает. Да, и сам за собой ухаживает тоже. Тихо, не бойся. Не Вы прям бойся. за плечики, не за шерсть, а вот за плечи. Вот. Ага.
А когда он кушал последний раз? А сегодня в обед 2 часа где-то. Ну, у него всегда полное сухого корма, он подходит, Ну, когда что хочет ты, есть. мартышечка? Я тут все еще смотрю, я еще здесь, да. А вообще он периодически это начинает, ой, что-то как-то вот у него бывает, что задыхается, вот такие вот, у нас сейчас у Шики тоже так это, вдруг как будто бы вот, как будто бы задыхается, да, и кряхтит вот такое. Типа какой-то как кашель, что-то Даже типа. не то, что как будто бы у него приступ астмы, что ли, ну, что-то вот Он такое. садится, как будто. вытягивает шею. Да, и начинает так, вот так вот. И иногда даже и проблевывается вот, после этого, иногда нет. Но вот изредка с ним вот это происходит. Нет, да. во-первых, когда такое будет, снимите это на видео, как это происходит, потому что иногда речь идет об обратном чихании. Они не могут условно высморкаться, как мы с вами, да, и освободить свои дыхательные пути от чего-то. И иногда они так, по сути, себя ведут, и это есть вариант нормы, это не значит, что у кота может астма. быть, да. То есть астма – это вообще диагноз исключения, у них действительно есть этот диагноз, но мы должны предварительно исключить еще до этого 5 диагнозов, чтобы прийти к этой астме. А то это, я так пугаюсь иногда. Я, по-моему, слышала, как вы говорили, что это вариант нормы тоже может быть, и успокоилась, и вроде как ладно. Вот, потому что так, в остальном, вот я на него смотрю, он меня целиком устраивает. Даже сейчас выделений как таковых нету. Ну, вот обычно, когда их прям обильно, я прям вижу, я прихожу, и они прям текут, они слизывают свой нос. А вы говорите... Ну, у нас только вот началось... Если сглатывание, да, то, возможно, у него по задней стенке это стекает, и он это сглатывает. Как да, у детей, когда сопли есть, они там сглатывают. Не, он сегодня чихнул так утром на меня, так смачно, пших. Ну, и что, вытерли обрызгал. там? Просто водичка была? Ну да. А потом я просто в обед смотрел, он тут как бы лежал. И у него так этот капелька течет. Первый раз так вижу прозрачно. Он так раз и слежет. Я поняла. Значит, смотрите, по поводу анализов он у нас покушал, поэтому нет. В обед он покушал, у нас должен быть голод минимум 6-8 часов. Вот. Что касаемо анализов по поводу чихания, я пока не вижу повода их брать, потому что, ну, во-первых, сильно нету яркой клинической картины, раз, плюс, даже если мы подразумеваем, что это может быть проявление герпеса, даже несмотря на то, что кот вакцинировал, иногда они являются носителями, просто я его держу, он мне еще понадобится. Вот, они бывают носителями всю свою жизнь, и периодически в какие-то моменты жизни это проявляется в виде там истечения из глаз, чихания, это симптоматически пролечивается, и на этом мы заканчиваем. Но при сдаче анализа, нам же хочется подтвердить наше предположение, да, но иногда они бывают ложноотрицательными, поэтому, как говорил один европейский доктор, говорит, не тратьте деньги на диагностику, а потратьте их на лечение, если вы видите хорошую клиническую картину. Поэтому что здесь? Здесь я вам сейчас покажу, как ему нужно будет промывать носик. Это освободит, если, допустим, аллергический какой-то чих, то промывание также снизит количество аллергена в его носу. Плюс дней на 7 будут местные капельки в нос, также которые снимут вот эту местную реакцию. После этого мы с вами созвонимся, вы рассказываете, как у вас дела, не усугубляется ли это, не появились ли... не появились ли... Вы можете, знаете, перенести какой-нибудь вот тонкий пледик небольшой, вот такой какой-нибудь, или полотенчик. А вот такой можно. Какой-нибудь. Вот, отлично. Так, придержите, товарищи. И дальше мы с вами будем смотреть, что с ним, собственно, делать, пока каких-то резких движений в плане там каких-то страшных... Ну, все, тихо. Иди сюда, ты прям как вода, утекаешь. Садись. Сегодня мы ему витом давали шприца 2 миллилитра. Мы и Шики, и Лайме, у нас вот всю дорогу спасает нас витом. У нас чуть какое-то недомогание, мы витом сразу разводим.
Ну, еле-еле мы ему в рот, конечно, прыснули. Вот. Я тебя сейчас, подожди, упакую. Пинается. Он как как Ванька в печку. Ага. Ничего, у него фобии не возникают обычно после манипуляции вот у врачей, у зверей? Не, просто это будет гораздо быстрее, чем мы с ним будем бороться. Как бы ему уже не больно, ничего, просто нам нужно его привести. Неподвижное состояние. Да. Так, Дим, дай мне шприц 5 и физ там у меня есть. Коц. Нет. Вот этот порошок Витом, у него срок годности есть или нет? Вот Есть, у нас, конечно. Он у нас довольно долго уже стоит, просто он большой такой. И надо, наверное, Набери. новый купить. Или давай все, я освободил руку. Побыстрее. Давай я быстрее это сделаю. Ты не выходи уж лучше пока. И дай Подожди, мне а то он сейчас... ватный диск один. В общем, по сути, мы набираем шприц 5 миллилитров. Ой, не 5, а наберем, нам где-то 2 хватит на обработку. Пеленаем его, ну, просто чтобы вы остались с руками и с ногами. И на весу, видите, в носик ему капаем. Это будет увлажнять ему нос. Кусь. И он начнет сейчас прочихиваться. Ну, все. Нет. Гусь. Чихай, чихай. Только не на меня, вон туда. То есть, по сути, когда мы увлажняем нос, промываем, да, они и реснички лучше начинают работать в носу, и он легче начинает очищаться. Не всегда они хорошенько прочихиваются, иногда они просто это все сглатывают. Ну вот мы сейчас его отпустим, он начнет вычихиваться. Мы это не увидим. Ладно, он уже не нужен, да? Мы это не увидим, да, но суть вот такая. То есть 2 миллилитра, не пытайтесь ему засунуть этот носик в нос, просто прям на весу, чисто, чтобы капелька туда сама упала. Если приноровиться, эта процедура делается очень быстро. Не ждите, пока он при вас прочихается. В целом, как правило, они уходят, и потом в течение 15-30 минут начинают... Он промывается у них нос, вычихивается. Да, он начинает, мы стимулируем чихание, и, собственно, носик очищается. Что можно будет заметить, да, какую отрицательную динамику или развитие... Если вирус там вдруг, да? Если мы говорим о какой-то прям супервирусной инфекции или бактериальной в том числе, то это будет уже истечение из носа определенного цвета. Как правило, подхватывают сразу глаза. Вот. И слабость, наверное, уже очень сильно вялость. Слабости нет, слабости может не быть. Это может быть только локальные нарушения. Но опять-таки, например, снижение аппетита или отказ от пищи связан с тем, что когда у них снижается обоняние, им очень важно чувствовать запах пищи. И как только они это не чувствуют, у них по этому поводу снижается аппетит. Вот именно для этого нам всегда нужно как можно быстрее освободить их нос, чтобы они снова почувствовали вкус к жизни, можно так сказать, и начали кушать. Вот. В остальном, что касаемо его чекапа, да, раз в год желательно, безусловно, всем делать, кто старше 7 лет. Ну и, естественно, там... Какие-то процессы могут протекать даже бессимптомно, да? Да. Есть заболевания, которые, ну, например, тот же гипертиреоз на ранних стадиях, это заболевание щитовидной железы, может протекать бессимптомно, но это в более старшем возрасте. Та же болезнь почек, тоже первые 2 стадии для вас вообще никак не. То есть он обычно не снижает вес, он кушает все, но потом начинаются уже изменения. Когда уже поздно, да? Да, уже 3-4 стадия, когда уже там от почки остается рабочий 20%. А так раз в год у нас и ньюфи наши, и в идеале все, даже полгода сколько? Раз даже надо, да? Или нет, полгода, если жалоб нет, то нет смысла полгода. Но если есть какие-то хронические заболевания, то там вам уже врач говорит, как часто это делать. А так вообще просто ежегодно базовый анализ. Но опять-таки это, как правило, мы говорим о животных старше 7 лет. Так, чтобы мы прям в год завели животное, и каждые полгода его там чекаем. В целом, если вы все...
базовые рекомендации, да, в плане там обработок, вакцинации делать, это уже половина успеха. И, кстати, напоминаю, что уже сейчас нужно активно начать обрабатывать собаку от клещей. Бровекта, там, Бровекта, Нексгард, да, каждый эти даем, и глистогонить, ага. Да. И мы вот Лайму до сих пор еще это не свозили в хит. Мы это продолжаем. Иногда вот она прямо это на ножке очень даже жалует. То ли это ноги, то ли это позвоночник, еще до конца понять не можем. Ну, в любом случае, это вот на прием ортопеда мы же, да. И вот на следующей нам неделе в хит повезем к ортопеду, и чтобы рентген хорошенько все там сделать, и УЗИ тоже. Уложить. Можете, прям езжайте натощак, потому что, возможно, ее придется подгрузить для рентгена, потому что такая она же еще, и особенно если где-то болезненные ощущения, нам нужна определенная проекция лапы. Нам нужно, чтобы они были расслабленные. А вот эта такая война, когда начинается в кабинете, а с ней не повоюешь, это, она победит, вероятнее всего. Потому что она большая. Поэтому, с ней сразу натощак, чтобы, если что, и анализы взяли, и УЗИ сделали, потому что УЗИ тоже натощак, и если надо какую-то седацию, то тоже смогли. Это лучше с утра тогда не кормленных вести вообще, это любой анализ натощак животным тоже. Не, кроме там каких-то смывов там на инфекции и так далее, а что касаемо крови, Мы уже договорились даже, кто с кем будем перевозить. Хит далековато, конечно, все эти клиники находятся отсюда, да, но... ладно, это, слава богу, вам не на укольчики туда ездить каждый день, просто разово надо собраться. И Шик у нас что-то тоже, вот ему 6 лет, и у него какие-то вот странные панические атаки, что ли. Вот Вячеслав сейчас целую неделю в командировке был, они нас обоих очень сильно любят, нет такого, что вот он уехал, и вот... И вы заменили полноценно, да? Но он все равно у нас так, с характером, и вот он уехал, и он такой протест, вот он лег, значит, я на поле не пойду, если ему надо, чтобы мы вдвоем ходили, значит. И когда мы стали, человек приходил, мы вместе выгуливали, гуляем, он прям... То ли эта паническая атака так проявлялась, он начинает как будто задыхаться, и вот обратно все домой, и вот еле-еле только сейчас еще отходит. А это в какое-то определенное место вы приходите, какие-то определенные обстоятельства? То есть вы вообще, может быть, или звуки, что ли, или что. Но с ним что-то вот всю неделю такое ужасное происходило. Но вот сейчас уже вот второй день отходит он от этого. Мы даже думали, успокоительные, что ли, ему подавать. Хотя они вообще у нас все спокойные такие, они у нас уравновешенные. Но вот эта паническая атака может так проявляться? Может. Вот у него, вообще мы его в год испугали очень сильно фейерверками на поле повели, и даже там сами с тех пор. У вас сейчас это поле вообще активно же используется. Да, и вот он с тех пор на любые звуки, где-то даже чуть-чуть кто-то стрельнет, все, он на руки, и на поле, вот даже сейчас вот мы на руках его несем, когда... Я поняла. А так вообще я могу, знаете... Опять-таки, снимайте видео, как он себя ведет. Да, надо видео, надо поснимать. Чтобы было наглядно, потому что я вам скину, просто чтобы у вас был контакт кинолога, вот, и вы можете с ней, скинуть ей это видео, да, и с ней просто онлайн проконсультироваться на этот счет. Как эту фобию от нее, можно ли от нее от чего это, то есть, она же должна вот, уточняющий вопрос задать, то есть это беседа не на 5 минут, это все равно как бы и о жизни вы расскажете, то есть много чего там спрашивают они. И можно будет как бы с ее стороны, вот с этой стороны зайти посмотреть, не сразу там на какие-то препараты сажать, условно, да, а возможно просто как-то научиться с ней эту ситуацию, эту командировку переживать без сильных последствий, условно. И гон у него до этого еще был целую неделю, и мы бетспокоин, что ли, вот что-то давали мы ему, да. Поспокойнее, вот он целую неделю, он прям... Когда успокоин ему даешь, он, в принципе, как бы... Видимо, какую-то сучку он на поле нюхнул, и все, он сядет и в ту сторону смотрит, где, видимо, вот где эта сучка, может быть, живет. С утра, в 4 утра даже все, я выйду, он и все бросит, и, конечно, там труба зовет. У них у всех вот эти гоны такие. Да. Даже мы его на руках, Вячеслав носил, вот прям жалели мы его. А что делать, да? Они же, сколько срывается, собак убегает на этот счет. Там же, да, очень сильные инстинкты все эти. Поэтому здесь так. Поэтому с кошкой пока таким путем. Мы с вами где-то день на 5-м, на 7-м свяжемся. Вы расскажете, как у вас дела. Возможно, на этом как бы это был легкий испуг, и на этой легкой терапии все пройдет, и, собственно, на этом мы с вами и закончим.